И предлагаю свои поклоны у стоп всех собравшихся вайшнавов и вайшнави. Yesterday, by the closest mercy of Sri Gauranga Gauranga, as we were performing Mathura Parikrama, we gradually arrived at the Kubja Bhavan. Вчера по беспричинной милости Шиши Гуру Гауранги, по мере того, как мы совершали нашу Враджа Мандала Парикрама, мы прибыли в место, которое называется Шикубджа Бхаван. It is said that Kubja is the prakash. Or expansion of a Bhu Shakti. Говорится, что Кубджа она является пракашем, проявлением Бу Шакти. So, Prithvi Devi, the goddess of Mother Earth, is also the prakash of Bhu Shakti. Prithvi Devi, богиня Земля, она также является пракашем, проявлением Бу Шакти. So the meaning is that in the beginning of the description of Krishna Lila in the 10th canto of Srimad Bhagavatam, it is said. Once upon a time, when the earth was overburdened with the weight of the unnecessary defense forces, military forces, of kings who were actually demons, then Mother Earth went to pray to Lord Brahma, and together they went with all the devatas to pray for the Supreme Lord to come and remove the burden from the earth. В начале 10-й песни Шримад Бхагаватам, в начале Кришна Лилы, описание Кришна Лилы описывается история того, как Мать-Земля, будучи преисполненной различными подавленной различными силами демонических царей того времени, как она пришла вместе с Господом Брамой и с всеми остальными деватами к Верховному Господу с тем, чтобы попросить избавить ее от этого бремени грехов этих демонических царей. So Kubja is hunchback bent over because Mother Earth is bent over, overburdened by the weight of the demons at that time. И Кубджа является горбуней, поскольку Мать-Земля она склонялась под бременем, под весом этих тяжких грехов, тех демонических царей, которые правили в то время. But still, one may think, how can Sri Krishna go to the Bhavan, to the house of Kubja? Но все-таки кто-то может задаться вопросом, каким образом Шри Кришна может отправиться в Кубджа Бхаван, прямо домой к Кубджа? What is he thinking? О чем он думает вообще, совершая такие поступки? Even before Krishna went there. Shrimati Radharani, in the madness of separation from Krishna, she was speaking to a bumblebee. Даже еще до того момента, как Кришна отправился к ней, Шримати Радхарани в сумасшествии своей разлуки. She said, "Sakritadarasudam swam mohinim payayita sumanasami vasadya stachaje swam bhavadrik." O bumblebee. Сказала, о шмель. You are just like your master. Ты подобен своему господину. Because the bumblebee, it does not, he is not loyal, not faithful to one flower, but he just goes from one flower to another. Поскольку у шмеля нет никакой верности, приверженности только одному цветку, но он перелетает с цветка на цветок. So bumblebee, you are black, and your master is also black. Ты шмель черный, и также твой господин черный. So you like to drink the nectar of the flowers. Тебе нравится пить нектар цветов, пыльцу. And Sri Krishna likes to drink the nectar of Padmini. Padmini means there in Kama Shastra there are so many different types of women. Some are like horses, some are like camels, but there are some that are like Padmini, like lotus flowers. И тебе? They're the most beautiful. А тебе, Шмель, нравится пить красоту Падмини. В Кама-шастре говорится, что существуют различные типы женщин. Женщины, как ослы, коровы, лошади и так далее. Вот Падмини – это те женщины, красота которых подобна лотосам. So gopis are like lotus flowers. So Krishna likes to drink the nectar from the lips of Braj gopis. И гопи подобны цветкам лотосов, и Кришна обожает пить нектар уст Браджа Гопи. Радика said, "Sakrit adara sudamasvam, O bumblebee, only once I tasted the nectar of Krishna's lips, only once."
Шримати Радхарани сказала: «О шмель, лишь единожды я испила этот нектар уст Шри Кришны». Один раз. Was it once? Это было единожды, действительно, это правда? So it may be for by yoga maya millions of years, but due to the intense anurag of Radhika, millions of years afterwards in separation seems to be like one moment. So she said, only once. Может быть, это происходило в течение миллионов и миллионов лет, но под влиянием интенсивности анураги, этой чрезвычайно глубокой любви Шримати Радхарани, ей казалось, что это происходило в течение всего лишь нескольких мгновений и только один раз. Паяитва. This is not I drank the nectar of his lips. It's in the causative construction, meaning only once he forced me to drink the nectar of his lips. I never wanted. Это не означает, что я испила нектар его уст, но это означает, что это он заставил меня испить нектар своих уст. Did she want or not? Она хотела или нет? So you can see how much man is there in her discussion with this man. That means contrary mood is there in her discussion with the bumblebee. Поэтому по словам Шримати Радхарани можно догадаться, в каком мане, в каком скверном, гневливом настроении пребывала она, ведя эту дискуссию со шмелем. Сакридадара Судам сам Мохиним паят, and this this was Mohini. That means anyone who tastes the nectar of Krishna's lips, they become completely mad, completely bewildered. Она была махини. Любой, кто выпьет нектар уст Шри Кришны хотя бы единожды, он станет полностью сбитым с толком, придет в состояние абсолютного заблуждения. But now, Sumanas eva sadya staptadeyas mam bhavadrik. But now, just, oh bumblebee, as you taste nectar of one flower, then fly and go to another flower. So Krishna also, he's flown away and now tasting some other flowers. Но сейчас, о шмель, в точности так же, как это делаешь ты, перелетая с цветка на цветок и вкушая каждый раз нектар все новых и новых цветков, Кришна точно таким же образом пьет нектар уст других девушек. The implication is that sometimes the bumblebee becomes so intoxicated from the nectar of a lotus flower that he loses his discrimination, then he goes and flies and lands on flowers that have no fragrance and no nectar. Временами нектар цветков настолько опьяняет, настолько хмелит шмеля, что он теряет всякую способность различать, что за цветок перед ним, и напившись этого нектара досыта, он уже по инерции летит к другим цветкам, но долетает до тех цветов, в которых уже нет никакого нектара, нечего там у них, никакой пыльцы нет. So we can say that in comparison to Brajagopis, then Kubja has no fragrance and no nectar. Поэтому, следуя этой аналогии, мы можем сказать, что Кубджа по сравнению с Брадзи-гопи это не та личность, в которой есть какой-то нектар для Кришны. So why is Krishna going there? Тогда по какой причине он туда отправляется? This question arises. Возникает такой вопрос. Srila Rupa Goswami Pad, he has written that there's a speciality in the love between Radha and Krishna, which does not exist in the love between Krishna and anyone else. Who explains it? Rupa Goswami Pad говорит, что в любви Шримати Радхики и Кришны присутствует абсолютная уникальность, которая не присуща никаким другим отношениям Кришны с кем бы то ни было еще. That is that the rati, the love of Radha and Krishna for each other, is not only continuous, but it cannot be interrupted or diminished in any way. Это означает, что рати, любовь между Радикой и Кришной, она настолько интенсивна, что она никогда не прерывается и не может быть никем другим перебита. It cannot be interrupted or diminished by the unfavorable circumstances and incompatible rasas. Никакие несовместимые расы, никакие препятствия не могут заставить эту любовь пойти на снижение. For example, one day Krishna he had killed the demon Shankachuda. Однажды Шри Кришна убил демона Шанкачуду. And Radhika was looking towards Krishna. И Радика смотрела на Кришну. So at that time, some jackals came. And they were feasting on the dead body of Shankachuda at Govardhan. В это время на гирях Говардан к телу Шанкачуды мертвому стали сбегаться шакалы для того, чтобы устроить пирушку для себя там. Also, some rishis on that side of Govardhan, they were absorbed and they were
uttering mantras of the Vedas. Также риши на Говардане, они в это время были погружены в медитацию и повторяли мантры. And when Sri Krishna took the jewel from Shankachuda, all gopis were thinking, oh, perhaps he'll give to me. But what did he do? He went and gave to Balaram. И когда Шри Кришна взял, снял камень Шанкачуда, то каждый из Браджа-гопи подумал, кому же достанется этот драгоценный камень. Но Кришна, вместо того, чтобы подарить этот камень какой-либо из девушек Браджа, отдал его Балараму. But still, the lotus of Radhika's love for Krishna did not close. Но все же лотос любви Шримати Радхики к Кришне не закрылся. There were extreme particle antagonistic circumstances. Были чрезвычайно практику абсолютно неблагоприятные обстоятельства. Why? If the jackals are eating a corpse. Почему, если шакалы кушают труп? In Krishna Lila, what rasa is that? Krishna Lila, bibats. Какая? Bibats. Какая это раса? Это раса отвращения. Bibatsa rasa. So is bibatsa rasa compatible with madhura rasa? Bibatsa rasa, она совместима с madhura rasa и с романтической любовью, с расой романтической любви. Completely incompatible. Полностью несовместима. Sages and uttering the Vedic mantras, they are completely in a shanta rasa. Мудрецы, повторяющие мантры Вед, они находятся в шантарасе, они в полном состоянии покоя. Is shantaras compatible? Shantaras means completely devoid of any enjoying mood, enjoying spirit. Шантараса означает, что никакого духа наслаждения вообще не присутствует. No mamata. Никакой мамоты. No mamata at all. Mamata gandahin. Yes, mamata gandahin. Not even a scent of possessiveness. Даже никакого ни малой толики, ни малого аромата. So is shantaras compatible with madhuras? Шантараса разве она сравнима с мадурасой? Again, extremely antagonistic. Абсолютно антагонистичное настроение. And Balaram was very congratulating his brother. И Баларам поздравлял своего брата. So Balaram, being the elder brother, he has a vatsalya, parental mood towards Krishna. И Баларам, будучи старшим братом Кришны, испытывает к нему vatsalya rasu, такую родительскую любовь, настроение заботы о Кришне. So can any young couple become amorous in front of their parents? Может ли какая-то пара на виду у своих родителей испытывать какие-то или проявлять романтические чувства? Is vatsalya rasa compatible with madhura rasa? Vatsalya rasa с madhura rasai совместимы? So on all sides, Radharani was surrounded by incompatible rasas, but still the lotus of her heart did not close. Поэтому мы можем сказать о том, что Радхарани со всех сторон она была окружена вот этими практикул расами, абсолютно несовместимыми расами с ее настроением, но все-таки лотос ее любви не закрылся от этого. So this is the speciality of Radhika's love for Krishna, and Krishna's love for Radhika is also like that. В этом заключается особенность любви, которую испытывает Шримати Радхика Кришне, и подобным же образом Шри Кришна испытывает такую же любовь к Шримати Радхике. Oh, once Krishna was coming back in the evening time to the village of Nandagaon. Однажды вечером Шри Кришна возвращался из леса в деревню Нандагаона. And many gopis were there. И многие гопи стояли в ожидании. Especially Chandravali and her sakis. В частности, Чандравали и ее осаки. And they're all looking at Krishna and trying to attract him with their beautiful glances. Все они смотрели на Кришну, пытаясь привлечь его своими привлекательными взглядами. Krishna was surrounded by his sakas, and they were singing and dancing and joking with him. Кришна был окружен своими саками, друзьями, и они пели и шутили с ним. Mother Yashoda was waiting there, and only in anticipation of embracing her son, the milk was flowing from her breast. Мама Яшода стояла в ожидании Кришны, предвкушая встречу с ним. Ее молоко из ее груди струилось. And then they heard a ferocious roaring sound. И вдруг они слышали такой яростный рык. And on a big pile of stones just outside the village, Aristasura appeared. И вдруг на большой roaring горе булыжников появился Аристасура. So to fight with the demon is Virarasa. Демон. А сражаться с демоном — это вирараса. Мама Яшода — это ватсалья раса, настроение родительской любви. Мальчики-пастушки — саки раса, дружеское настроение. Though Chandravali is madhura rasa, but she's Radhika's vipaksha. Antiparty. Rival.
Она тоже находится в Мадурасе, она испытывает романтическое настроение по отношению к Кришне, но она является Випакша, она в противоположной группировке от группировки, в которой находится Шримати Радхарая. There was a beautiful kunj of flowers just outside the village, and the flowers were hanging down, and Radharani was peeping through the vines. Но снаружи деревни находилась прекрасная кунжа, вся украшенная цветами и цветочными лианами, и Шримати Радхарани, укрывшись за этими лианами, она так наблюдала за Кришной. So despite everything that was going on, Krishna's heart was there, looking. Who's looking out from behind those creepers? И вопреки всему тому, что происходило вовне, Шри Кришна, он полностью был погружен в то, что происходило за вот этими лианами. This is the nature of the love of Radha and Krishna. Такова природа любви Радхики и Кришны. See, Krishna, once he came to Radhika. Однажды Кришна пришел к Радике. And he was apologizing. И он извинялся, просил прощения. He said, "But don't be upset, angry with me that I go to this gopi and this gopi." Он сказал: "Пожалуйста, не сердись на меня за то, что я хожу к этой гопи, к той гопи." Because once I had a dream. Потому что однажды мне приснился сон. And I saw you in the dream. Я увидел тебя в этом сне. And from that day, I cannot stop thinking of you. И с того дня я беспрестанно думаю о тебе. I see you everywhere. Я вижу тебя повсюду. And I spend my time wandering around Braj, mistaking other gopis for you. И все время я хожу по Браджу, разыскивая тебя, но принимаю все время других гопи за тебя. So you are thinking, I don't love you because I'm going to other gopis, but I'm so in love with you, I see you everywhere, and I keep mistaking other gopis for you. И тебе кажется, что я тебя не люблю, но я все время хожу по Браджу, разыскивая тебя, и просто принимаю других гопи за тебя. So this is the nature of Radha Krishna's prayer for each other. Такова природа премы Радхики и Кришны друг другу. So then, how can Krishna go to Kubja? Тогда как Кришна мог в принципе отправиться в Кубджа? You know that in Gita, Sri Krishna has promised, "Jaya tamam prabhajante tam satayava bhajamyaham." I reciprocate with everyone. Вы знаете, что в Бхагавад-гите Шри Кришна провозгласил, что я отвечаю всем и каждому взаимностью. And when Krishna had straightened Kubja and she was pulling on his cloth and saying, "Come to my place," Krishna promised to reciprocate. И когда Шри Кришна распрямил Кубджу, она перестала быть горбуней, то она потянула его за тхоти и упрашивала его о встрече с ним. Но Кришна пообещал ей: сейчас я с тобой не могу встретиться, но позже я к тебе вернусь. So satyaparatam satyaparam trisatyam satasyonim nihitam cha satyai. Krishna, he is always true to his word. His vrat, if he makes a vow, he will do it. Кришна, если он принимает какую-то врату, он всегда какой-то обет, он всегда следует этому обету. Если он дает какое-то слово, он всегда этому слову следует, исполняет его. So after leaving Kubja, Krishna went and he killed Kamsa Maharaj. После того, как Кришна ушел от Кубджи, он пошел и убил Камсу Махараджа. And then after that his initiation. He was initiated by Gargacharya. После этого он был инициирован Гаргачарьей. It was actually Upanayan Sanskar. Это было Упанаяна Самскара. Not the Diksha. Это не было Дикшей церемонии. He had a Diksha already from Baguri Rishi in Braja. Его уже к этому моменту инициировал Baguri Rishi, но это было еще во Враджа. In Radha Mantra. Radha Mantra Кришна был инициирован. So then later when he had his Upanayan Sanskar, that is means the samskar by which one comes closer to the guru and one is now allowed to study the Vedas. Upanayan means what that which brings you closer. И теперь, когда Кришна получил Упанаян самскару, Упанаян означает то, что приводит тебя ближе. Это означает, что это открывает тебе возможность к близкому общению со своим гуру и также к возможности получения непосредственных наставлений от него. So Gargacharya gave him the Brahma Gayatri. Гаргачарья дал ему Брахма Гаятри. But Bhargo Devasya Dhimahi, who is the Adhishtatri Devata of Brahma Gayatri? Radharani. No, Bhargo Devasya Dhimahi, кто является Адиштатри Деватой, поклоняемым божеством этой Гаятри Мантры, Шримати Радхарани? That is the Mukta Prograha Vritti, the ultimate meaning. There are so many meanings for persons in different lines, different moods, but ultimately, this Shakti of Bhagavan, Bhargo Devasya, Para Shakti, full Shakti, Purna Shakti is Radhika. Это мукта праграха вритти, это самое главное значение, потому что существует различное количество толкований, но самым главным, самым важным толкованием является то, что Para Shakti, верховная энергия Шри Кришны, она является
поклоняемым божеством этой мантры. So when Gagacharya initiated Krishna into the Brahma Gayatri, he heard the mantra Om Bhuvo, and Krishna fainted. И когда Гаргачарья инициировал Кришну в Брахма Гаятри мантру, то Кришна, услышав ее, он просто упал на землю без сознания. So see, Krishna is always remembering Radhika. Шри Кришна всегда памятует Радику. Then after his Upanayan Sanskar, he went to study in Avantipur in Ujjain in the Gurukul of Sandipani Muni. После получения Упанайана Самскары Шри Кришна отправился в Уджейн, в Авантипур, для того, чтобы служить, находиться вашими Сандипани Муни. Сандипани Муни. Сандипани Муни. So he was there for more than 2 months. Он находился там более 2 месяцев. And then he came back to Braja. И затем вернулся обратно во Браджу. Then Sri Krishna took the hand of Uddhava and said, Gatsuddhava Brajam Somya Pitro Na Pritimava. О, Удав, go to Braja. И тогда Шри Кришна взял в свои руки руку Удава и сказал: Удав, отправляйся во Враджу. So then Udav, he went to Braj for some months. Удав на несколько месяцев отправился во Врадж. And then Удавджи came back to Mathura. И после этого вернулся обратно в Матхуру. And Удавджи began to explain to Krishna, bring to relate to Krishna the news of Braja when all are in the state of Mathura Viraha. И тогда Удав начал рассказывать Шри Кришне о том состоянии глубочайшей разлуки, в котором пребывали все жители Вриндавана, в состоянии глубокой вирахи, разлуки с Кришной. Krishna was all ears, listening in a very private place. Кришна, навострив уши, слушал об этих вот очень тонких моментах, новостях. When he was telling about the gopis, at first Udav was telling in the public assembly of the yadus. Сначала, когда речь зашла об этом, Удав говорил о гопи, это было в публичной ассамблее. He didn't speak about gopis there. He spoke about gopis in a private place later. О гопи Удав в этот момент не говорил, но позже, когда они остались наедине с Кришной, только тогда он рассказал ситуацию с гопи. So Udavji related how Nanda Maharaj told him. И Удав же сказал, как Нанда Махарадж сказал ему. О, Удав, in separation from Krishna, all the Vrajbasis have become completely white. О, Удав, в разлуке с Кришной все Враджабаси, они стали абсолютно бледными, белыми. Vrajbasis are, so many are golden, but they are other colors, a different complexion. Враджабаси, они разных цветов. Кто-то из них золотого цвета, кто-то другого. Мадья Шода и Шам Кала Лайк. Мадья Шода цвета Шьям, как Кришна. Подобный цвет цвету тела Кришны. Нанда Махарадж said, all have become completely white in separation. Нанда Махарадж сказал, все стали абсолютно белыми в разлуке с тобой, Кришна. Oh, in the Mahabharata there's a history of some sages. They did tapasya for thousands of years. В Махабарате описывается история мудрецов, которые совершали тапасию, аскезы в течение 1000 лет. And the Supreme Lord, His voice announced to them, you should go to, in the western direction and come to the place called Swetadvip. И небесный голос сказал им, что вы должны отправляться на в западном направлении и прибыть в место, которое называется Светадвип. And when those rishis traveled and they arrived there, they just saw white light everywhere. И когда эти риши отправились в это место, прибыв, они увидели, что повсюду сияет белый свет. But Supreme Lord had told them, they should meet with the inhabitants, but they could not see any inhabitants who were living there. И Верховный Господь наказал им встретиться с местными жителями, но из-за этого слепящего света они никого не могли разглядеть. Then they realized, we're not pure, they are here, but we are not pure enough to see them. Потом они осознали, что эти жители, они тут присутствуют, но мы недостаточно, мы не настолько чисты для того, чтобы иметь глаза их увидеть. So then they did austerities for another 100 years. Тогда другую сотню лет они совершали аскезы. And they began to see the beautiful people of that place. И начали, стали способными видеть прекрасных жителей этой местности. They were all completely white. Все они были полностью белыми. And walking around like this. И ходили с открытыми ртами и сложенными руками. So that is a Swetadvip. Это Светадвипа. So Narad said that all the Vrajbasis in separation from Krishna, they've all become so completely white that when Narad Muni came to visit Braj and he saw everyone, he thought he'd made a mistake and by accident come to Swetadvip. И Нарада Муни сказал, что когда он прибыл во Врадж и увидел в таком состоянии Браджабаси абсолютно белых, то он подумал, что он пришел не во Врадж, а на Светадвипу.
Удивджи was saying in the public assembly of the Vrishnis. Удивджи говорил в публичной ассамблее Вришни. And Nanda Maharaj was telling me this, and Mother Yashoda, she was feeling so much separation, she did not even speak one word. Nanda Maharaj со мной разговаривал, но мама Яшода, она испытывала такую сильнейшую разлуку, что ни словом не могла обмолвиться. And Nanda Maharaj said, Manaso Vritya Yasho Krishna Padam Budrasraya. He said, O Uddhav, tell Krishna that I am praying, that my mind will always remember him, his lotus feet, that my words will also always sing his name, and my body should always bow down to him. И Нанда Махарадж сказал, о Удав, передай Кришне, что своим умом я буду всегда стараться пометовать его, я буду стараться своим телом всегда склоняться к его лотосным стопам, и своими словами я всегда буду стараться прославлять его. Can Nanda Maharaj speak like this to Krishna in Braja? Nanda Maharaj разве может вот с таким почетом к Кришне обращаться во Браджа? Never, impossible. Никогда, это просто невозможно. He can. Say, Krishna, behave properly. Ну-ка, Кришна, веди себя как следует. He's not giving pranams. Он не предлагает никогда пранамы Кришне. But only due to intense separation and humility, a century Baba, wave of humility came in his heart, and he, when that intense humility comes in separation, then the who is the abode of rasa, madhu rasa or vatsalya rasa, then they feel themselves unqualified to be the abode of that rasa. So Nanda Maharaj was thinking, oh, Krishna has left because I did not love him enough. I am not qualified to be his father. И когда сильнейшая волна разлуки приходит, то тогда в случае с Нандой Махараджа случилось так, что Санчари Бава смирение, она его полностью накрыла, она захватила его, и когда обитель той или иной расы, Маду расы или Васали расы, когда она сталкивается с таким сильнейшим состоянием разлуки, то эта личность, она начинает чувствовать, что я недостойна пребывать в этом положении, недостойна испытывать Маду расу или Васали расу, и такой человек, он начинает думать, что он не квалифицирован к тому, чтобы находиться в таких отношениях с Шри Кришной, и поэтому он ведет себя абсолютно противоположным образом, не сообразно тому образу, как диктует его раса обычно. So, Krishna is a rasik. Krishna rasik. So when he heard these words, Uddhav repeating the words of Nanda Maharaj, he could feel the pain, something of the pain of separation of Nanda Maharaj, and right there in front of everyone, he burst out crying uncontrollably. И когда Уддхав начал пересказывать Кришне эти слова Нанды Махараджи, то Шри Кришна, он прочувствовал эту сильнейшую боль разлуки Нанды Махараджи, он просто не сумел справиться с эмоциями, пребывая в этой публичной ассамблее, и он просто навзрыд расплакался перед всеми. You know, it shows the intensity of Krishna's separation, because in a public place, especially a male person, they cannot cry. Это показывает интенсивность вот этих острых чувств Шри Кришны, потому что особенно мужчина, это абсолютно не свойственно мужчинам плакать на публике. So Krishna being male and also in a public place, but still crying. So Kim Uta, what can we say about the intensity of his separation from Nanda Maharaj and Yashoda? И Кришна является и мужчиной, и находится в публичной ассамблее, и все равно он позволяет себе плакать. Поэтому что мы можем сказать об интенсивности этой любви, которая связывает Нанду Махараджа и Кришну? So then, later, Uddhavji in a private place began to tell Krishna about his experience with the gopis. И позже, когда Уддхав и Кришна остались наедине, то Уддхав начал пересказывать Кришне состояние Браджа Гопи. So, Uddhav did not mention it, but before Uddhav was leaving, he asked, "Do you have some message to give to Krishna?" Уддхав этого не упомянул, но до того, как он покинул Брадж, он спросил Браджа Гопи, "Есть ли у вас какое-то послание, которое я должен передать Кришне от вас?" Gopi said. Гопи сказали. O Uddhav, if there's a old piece of cloth and it's wet and you want to dry it, you can wring it out, but when you wring it, you cannot do it very tightly, very very softly, otherwise if you wring it forcefully, then when you open it, it will all be broken, it will be ripped apart. Гопи сказали, о Уддхав, если есть какой-либо кусочек, какие-то старые одежды, и если эти одежды постираны, если они мокрые, и вы их собираетесь
выжать, то это надо делать очень-очень аккуратно, потому что поскольку ткань старая, она просто легко может разорваться. So, Uddhav, we request you that when you meet with Krishna and you tell him about us, then don't tell him everything all at once. Just tell a little bit at a time, because if you openly say everything all at once, it will Krishna's heart will be like that cloth, and it will break apart. Поэтому мы просим тебя, о Удав, когда ты прибудешь к Кришне, пожалуйста, не рассказывай ему о всем том, что ты увидел, что ты испытывал здесь, пребывая с нами, потому что иначе это будет слишком большим посланием для Кришны, которое он просто не сможет переварить. Сердце его разорвется на части, и он будет подобно этой старой одежде, которую ты слишком сильно выжимаешь, он не будет способен это переварить. So Uddhav ji began to explain to Krishna what he had seen. That is the Divyonmad, Mohanakya Mahabhav, Chitra Jalpa, the insane raving speech of Radhika in separation from Krishna. И тогда Удав начал пересказывать то, что он видел, тот Диви Унмад, это трансцендентное сумасшествие Шримати Радхарани, Читра Джалпу, ее бессвязную речь, Маданаки Махабаву, сильнейшие чувства Шримати Радхарани. And Udav only told a few things that happened in one day. He was there for a few months, but he just told a few things that happened in one day. Несмотря на то, что Удав провел во Врадже несколько месяцев, но Кришне он рассказал какие-то что-то, что случилось там в периоде нескольких дней, может быть, какие-то несколько деталей. And Krishna's heart was trembling in shock. Сердце Кришны дрожало, поверженное шоком. And in the evening, when he went to take rest, he was just awake the whole night, remembering Radhika. И вечером, когда уже Кришна отправился ко сну, то всю ночь он не мог спать, он пребывал мыслями с Шримати Радхикой, он размышлял о ней. And then, after being awake the whole night, then the next day he went with Udav to Kubja Bhavan. И не спав всю ночь, следующим утром Шри Кришна отправился с Удавой в Кубджа Бхаван. Try to understand what is the mood of Krishna in these lilas. Старайтесь понять настроение Кришны в этих лилах. We cannot understand by buddhi. Only by our prayers and by mercy of Guru and Gauranga and Radhika and Gopis themselves, we can be touched by a little drop. Нашим разумом, нашим будхи мы не можем постичь все эти истины, но через смирение, через молитву Шри Гуру, Гауранги, Вайшнавам, Кришне, мы Гопи, мы сможем постичь эти настроения. So, if Krishna is always thinking of Radhika at every moment, если Кришна каждое мгновение размышляет о Радике, if Krishna, when he's meeting with other gopis, actually he's not really meeting with them, he's by accident meeting with them, thinking he's meeting with Radhika. Если Кришна по ошибке принимает других гопи, встречаясь с ними за Радику, so do you think if Krishna will meet with Kubja, he's thinking of Kubja? Вы что думаете, что когда Кришна будет встречаться с Кубджей, он будет о ней думать? Absolutely not possible. Это невозможно. The love of Kubja has no comparison to any gopi of Vrindavan. Любовь гопи не может сравниться. Any blade of grass of Vrindavan. Не может сравниться не то, что с любой другой гопи Вриндавана, она даже со стебельком травы не может сравниться. С любовью стебелька травы во Вриндаване. Kubja's love is called Sadharani Rati. Любовь Кубджи называется Sadharani Rati. So Sadharani. Oh, is one of there or did she go? No, you should. You go and check. So, Sadharani Rati means when the Rati, the love, is not very deep. Sadharani Rati означает, что любовь не очень глубока. And it is caused by seeing the beauty of Krishna, by directly meeting and seeing His beauty. И эта любовь, она становится сильнее от непосредственной встречи с Кришной, когда ты его видишь. And it is based on the desire to enjoy. Эта любовь, она основывается на желании наслаждаться. You can see, when Krishna was in the Kubja Bhavan, when he was leaving, then Kubja said, Mayaramaswa, means, oh, stay here for a few days, Mayaramaswa, and enjoy with me. Когда Шри Кришна... Not enjoy me, enjoy with me. That means two of us will enjoy together. Когда Шри Кришна покидал, Майарамасва. Когда Шри Кришна покидал Кубджа Бхаван, то Кубджа обратилась к нему со словами Майарамасва. Это означает, что останься здесь со мной, проведи со мной несколько дней, и мы с тобой вдвоем будем наслаждаться. То есть подразумевается, что оба будем получать удовольствие.
So Kubja did not have love for Krishna. When she saw him, on seeing him, then a lust came to enjoy with him. Кубджа не испытывала чистую любовь к Шри Кришне, но как только она его увидела, то сильнейшая волна вожделения тут же захлестнула ее. She thought, may that person who has just now given such indescribable joy to my eyes, may I serve him respectfully and maya ramasva, we should then enjoy. И она подумала, пусть этот объект моего интереса, он будет со мной встречаться, и вместе мы будем наслаждаться нашими отношениями, моя рамасва. So, я буду служить ему, но получать удовольствие тоже. This kama rupa bhakti, this is bhakti in the form of kama, but it is in the category sambhog ichamai. It is composed of the desire to enjoy together, enjoy union together. И вот эта любовь, она называется кама рупа бхакти, но она базируется, основывается на эмоциях самбхога ичамай. То есть это означает, что объект любви должен приносить удовольствие мне ради своего собственного наслаждения. So this love also, because it is not very deep and it's based on the desire to enjoy, when the enjoyment has taken place, then the desire after enjoying, then the desire to enjoy decreases. So when the desire to enjoy goes down, the rati, the love goes down. И эта любовь, она характеризуется тем, что она не настолько глубока, и также она характеризуется тем, что присутствует настроение наслаждения. Но когда вот это настроение наслаждения, то есть когда, точнее, наслаждение происходит, то тогда рати, любовь и настроение наслаждения падает, и рати, любовь падает вместе с этим настроением наслаждения. То есть эмоции идут на понижение. So then the next type of rati in Madhuras is called Samanjasa rati. Следующий вид рати в Мадхурасе называется Саманджаса рати. Саманджаса рати, Саманджаса means one meaning is how can we say legitimate or legal, lawful. Саманджаса рати, она характеризуется тем, что это законные отношения. Because according to Dharma, the amorous relationship between male and female is only legal, legitimate, or lawful if it's within the context of marriage. Потому что согласно дармическим религиозным законам, дозволенная форма отношений между мужчиной и женщиной – это отношения в браке, в союзе супружеском. Therefore, it's called samanjasa. По этой причине эти отношения называются саманджаса, законные. So, Samanjasa rati is a shravanjat. That means born from, you don't even have to see Krishna. Only hearing about him, then this love appears. И вот эта Samanjasa rati, она рождается от shravanjat. Ты даже можешь не видеть объект любви, но ты можешь просто услышать о нем, и эта любовь в сердце, она зарождается. Like Rukmini, when she was a little girl, Narad Muni came to her father, King Bhishmaka's palace, and was glorifying Krishna. And only hearing about Krishna, her rati, love for Krishna, appeared. Мы можем привести в этом отношении пример Рукмини, когда она еще жила в дворце своего отца Бишмаки Махараджа. То тогда Нарада Муни однажды пришел в этот дворец и начал рассказывать о славе игр Шри Кришны, и Рукмини, слушая это повествование от Нарады, она влюбилась без памяти в Шри Кришну. But you should know that the hearing is not the cause of the love. The hearing is only the cause of the appearance of the love that was already naturally in the heart, but it had not manifested yet. So that is called nisarga. Nisarga means by nature she has love, and when she heard, then that love manifested. Вы должны понимать, что вот эта любовь, она называется нисарга. Это означает, что она уже присутствовала в сердце, но просто она не была проявлена. И поэтому это слушание, оно не является причиной любви, а оно просто помогает этой любви, которая уже присутствовала в сердце, проявиться. Nisarga really means the nature which is come from previous life samskaras. Nisarga это означает природа, которая проявляется на базисе предыдущих самскарас, предыдущих жизней. So Rukmini is eternal associate. Rukmini вечная спутница. So she has what is called anadi siddha samskar. Perfect samskaras with no beginning. И поэтому у Rukmini anadi siddha samskar. У нее самскары, которые берут свое начало с незапамятных времен, то есть вечные. So, she's in the house. She's there. Okay. Can you just ask her to see if she can call Russian house Krishna Charan and find out what time they're going to have their
Pushpa Abhishek of Radha and Krishna. Во сколько в русском Find out Pushpa Abhishek? So. Нет, ты просто можешь позвонить ей, чтобы ее не вызывать. Now. This love of Rukmini. Это любовь Рукмини. When she was a little girl, hearing about Krishna, that rati. Rati means the bhakti, which is composed of desire just to please Krishna. И когда Рукмини была еще маленькой девочкой, то, послушав о Кришне, в ее сердце зародилась рати. Рати — это означает любовь, которая базируется на желании. Then later, when she got to a vyasandhi, that means to adolescence. Дожила ей служить Кришне. Потом она перешла в период вайасанди. Это означает, она стала таким уже зрелым подростком. So then came vyasandhi, the uchita sambhog icha, which means the appropriate desire for the amorous activities which appears at the age of adolescence. И дальше, то есть это детская любовь, это детская рати, оно переросло в вайасанди, учит о самбхогиче. То есть зрелое желание встречи с Кришной, которое может зародиться тогда, когда ты уже в достаточно таком выросшем состоянии. So, it's natural that when a girl becomes adolescent, then some desire for amorous activities comes. Это естественно для любой девушки, которая достигает определенного возраста, испытывать вот это желание встречи so с юношей. At that time, she has rati for Krishna and along with sambhog iccha. И в это время у нее есть desire to be united with him. Рати к Шри Кришне и также самбхог ичча, желание встречи с ним. So then, after that time, her love exists in two forms. И после этого, начиная с этого момента, ее любовь, она существует в двух формах. One form is just her rati, her love for Krishna, that came from hearing. Первая форма – это рати к Шри Кришне, которая произошла от слушания, зародилась от этого слушания. That is in the major quantity. Это в определенном количестве присутствует. And then a small quantity is her rati, love for Krishna, but along with sambhog iccha. Это рати, оно присутствует в главенствующем количестве, а самбхог ичча, желание, оно не занимает такие доминирующие позиции, но оно тоже присутствует, и желание встречи присутствует. And the sambhog iccha appears with that rati, but separate from it. И самбхог ичча появляется вместе с рати, но все-таки они отдельны друг от друга. So now throughout her life, she has these two types of love, only rati for Krishna, and then rati with sambhog iccha. One being in the major portion and one in the smaller portion. So are you saying that it started at five, not the Abhishek, but the program, so. Yeah, I already knew that, but starting at 5 in India means 6:30, and then there's so many Bitu Malaki singing, and then after that there's so many performances, and then there's the Pushpa Abhishek. Swarna says that nobody will respond to the call now. Okay, no one will respond to the call. Yeah, that we should just go. Okay. Or just stay. Just send, well, if you just go, and it's already over, then what's the point? That's why I'm asking. So just ask her to send a message. Now it's 6:14. Okay, so. То есть эта любовь получается, у нас присутствует рати Кришне, которая занимает главенствующее положение, и получается, что вместе с этой рати Кришне появляется самбхог ичча, то есть желание непосредственной интимной встречи с Кришной. So because love in the queens of Dwarka exists in these two types, therefore their love is called samanjasa. Samanjasa also means compromised. И поскольку любовь к Кришне у цариц Дварики присутствует в таком виде, она является саманджаса, она является легальной, законной, и также она саманджаса означает, что это любовь компромисса. So the result is this, that the queens of Dwarka, they have anubhavs. И результат такой, у цариц Двараки, у них есть анубава, реакция. Anubhavs means the outer activities which express the feeling in the heart. Анубава означает деятельность внешняя, которая проявляет чувства внутренние. So, when the major portion of their love, that is their rati for Krishna, is prominent, and they smile at him, and they look at him,
Then Krishna becomes under the control of their glances and their smiles. И когда они проявляют вот эту главенствующий вид любви, главенствующий постоянно любви Рати, когда они смотрят на Кришну, когда они улыбаются, то тогда эта любовь, она настолько искренняя, что она полностью начинает контролировать Кришну. But when the anubhavs, the outer expressions, their smiling and their glancing is coming, the anubhav of the vayasandhi uchita sambhog icha, then when they do this, then they can attract the mind of Krishna. Но с другой стороны, они никоим образом не могут ни контролировать Кришну, ни привлечь его, если у них есть вот эта анубава, вот эта реакция их настроения, vayasandhi uchita sambhog icha, когда они хотят непосредственной встречи с Шри Кришной для себя, тогда они его контролировать не могут. So Sukadeva Goswami said, yasendriyam vimaitam kutam nashekahu, even though and he gives an example. One day, the queens, they were smiling and looking at him and being very coy, but they could not disturb the mind of Krishna. По этой причине Шукадев Госвами он иллюстрирует такой пример, когда однажды царицы Двараки, они пришли к Шри Кришне и они начали на него смотреть, улыбаться, всячески пытались заинтересовать его, но он не проявлял никакого, не выказывал никакого интереса. But then at other times, like when Satyabhama found out that Krishna had given the Parijat tree to Rukmini, then she became upset, and Krishna came under the control of Satyabhama. Но в другой раз мы видим историю того, когда Шри Кришна отдал цветок Париджат Рукмини, а не ей, то в это время она проявила настроение ревнивого гнева, мана, и Кришна в этот момент он подпал под ее контроль. Пошел на поводу ее эмоций. The prema of the gopis is called samartha rati. Но према браджа гопи, она называется samartha rati. Samartha means capable. Samartha означает способная любовь. That means the love of braja gopis is always capable of bringing Krishna under their control. Это означает, что любовь браджа гопи, она всегда способна подвести Кришну под их контроль. Because their, у него нет шансов. Their sambhogicha is tadatmik. It's completely one with their Krishna rati, with their love. Потому что их самбхогича, она полностью тадатмик с настроением сердца Кришны. That's why Sri Chaitanya Mahaprabhu in the Gambhira, when he was explaining Aslishava Padaratam Penashtuma, the last verse of Shikshastaka. Последний стих Шикшаштаки. He said, he's speaking in the mood of Radhika. Он говорил о настроении Радики. So really you should think that Radhika is speaking. На самом деле вы так и должны думать, что это Радика говорит. She said, my happiness lies in serving Krishna. Она обращаясь к Кришне, она говорит, что мое счастье, оно основывается на служении Шри Кришне. And Krishna's happiness lies in his union with me. А счастье Кришны, оно находится в моментах встречи со мной. Therefore I offer my body to him. По этой причине я предлагаю свое тело ему. So the savability of Radhika and her sambhog icha, they are completely tadatmik. There is nothing separate at all. Savability, настроение служения Радхики и ее самбхог ича, желание встречи с Кришной, они абсолютно тадатмик, они абсолютно едины друг с другом. If you pluck the string of a veena, then the vibration goes at the same time to both ends. Если ты потянешь за струну вины, то тогда вибрация пойдет в обе стороны струны. So in the same way, when gopis desire to embrace Krishna, actually this is Krishna's desire, and gopis themselves spontaneously completely respond to fulfill Krishna's desire. Подобным же образом, когда мы видим в браджа гопи желание обнять Шри Кришну, то в действительности следует понимать, что это то настроение, которое присутствует в сердце у Шри Кришны, и гопи, понимая настроение его сердца, будучи едиными с настроением его сердца, они, отвечая ему взаимностью, простирают свои объятия. That's why in Gopi Geet, Gopi say, Manasi Nasmara Vira Gayatshasi. Oh, Krishna, you are a hero. You have given us this smara, this impetus of Cupid. Гопи говорят Кришне в Gopi Geet, Кришна, ты герой, и ты дал нам эту смару, это желание встречи с нами. Gopis don't say, oh, Cupid is affecting us, and this is why we want to meet with you. They say, you have given us this. Why? It means, this is your desire, and we are only in tune with your desire. If you did not want, then we have also no inclination. Обращаясь к Кришне, гопи говорят, это не то, что Купидон нами завладел, и мы теперь желаем встречи с тобой, но в действительности это желание твоего сердца, которое зажигает нас, этот огонь желания, к встрече с тобой. So this is the very deep significance of the
Kama Gayatri. That Krishna is Kamadev. В этом заключается глубокое значение Kama Gayatri, что Шри Кришна является Купидоном, Богом любви. But it's Krishna's Kama which is the origin of Gopi's Kama. Но это именно изначально Kama Кришны побуждает пробудиться Каму в сердцах Браджа Гопи. Это желание к встрече. And Gopi's Kama is completely, the Sambhogicha is completely one with their Rati. И поэтому их самбхогича, оно полностью едино с их рати. То есть желание встречи с Кришной полностью едино с той любовью, которую они к нему испытывают. So their bhakti is called Kama Rup. Их бхакти называется Kama Rup. But not самбхогича майи. Но это не самбхогича майи. Таттат бхавича майи. Но таттат бхавича майи. Таттат бхав, таттат means whatever, whichever. Таттат означает как бы там ни было. Bhav means mood in Krishna's heart. Bhav означает настроение в сердце Кришны. So tattat bhav ichamai means whatever mood is in Krishna's heart, in that way gopis want to serve according to that. Tattat bhav ichamai это означает, что какое бы настроение Шри Кришна не испытывал в своем сердце, гопи хотят ответить взаимностью именно на это настроение. And that love completely controls Krishna at every moment. Эта любовь каждое мгновение она полностью контролирует Шри Кришна. So gopis have that prem, that is the samartha rati, and Gopcha has a sadharani rati. This is a far difference. Существует огромная разница между той любовью, которую испытывают Раджа Гопи, их рати называется самартха рати, способная рати, а Гопча испытывает садхарани рати, обычное рати вожделение. But because Krishna reciprocates with everyone, he went to Gopcha. But don't think in his mind he's thinking of Gopcha, because Uddhava has just come back from Braj and he was awake the whole night without sleeping, only remembering Radhika. По этой самой причине вы должны четко отдавать себе отчет в том, что факт того, что Кришна отправился к Гопче, вот сейчас вы услышали разницу этой любви, вы должны понимать, что о любви Браджа Гопи Шри Кришна никогда не может забыть. И причина, по которой Шри Кришна отправился к Гопче, заключена в том, что Удав только-только вернулся из Враджа, и он рассказывал ему про все эти чувства, про все эмоции, которые претерпевают Браджа Гопи, и на следующее утро Шри Кришна отправился к Гопче. So even though our parikrama was in Mathura, but the purpose of all of our parikrama is for what? For Radha Dasam Labarte, for the sake of attaining Radha Dasam. И хотя мы совершили с вами, отправились с вами на Only to glorify Radhika. В Матхуру, но цель нашего визита туда это только Радха Дасим Лабарте. Это означает служение у лотосных стоп Божественной Читы Шри Рады и Кришна, а не для чего другого. Об этом всегда следует помнить во всем, что мы делаем. Бхали-бриндава-хай-лала-ки-джай, джай-джай-си-раде.